Несколько недель назад произошла скайп-конференция с одной из киевских школ. Они общались с нашими ребятами. Также поздравили их с наступающими праздниками, с Новым годом, Рождеством. И сегодня пришли подарки нашим ребятам, сладости, игрушки и другая помощь. Мы очень им благодарны. Я хочу выразить огромную благодарность от лица детей, от коллектива. Большое спасибо за помощь. Очень рады. И также выражаем огромную благодарность вооруженным силам Украины, которые очень часто нас посещают, всегда с подарками. Дети очень им рады. Спасибо большое за помощь. Декілька тижнів тому Олексій Дмитрашківський, начальник прес-служби АТО, організував відеоконференц звязок центру з середньою школою номер 92 міста міста Київ. Небайдужі діти та їхні батьки відгукнулися. Було зібрано чимало речей, продуктів харчування. Це все нами сьогодні доставлено в цей центр. Також ми привезли подарунки від небайдужих людей. меценатів, які організували дитячі подарунки до Николая та поздоровлення з новим роком.